свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего уверования. Еще раз доброе утро. Encore bonjour. Время начаться нашему служению. Et c'est le temps de commencer notre culte d'aujourd'hui. Я приветствую каждого, кто пришел на это место. Je salue chacun d'entre nous qui est venu dans cet endroit. Мы церковь Слова Жизни Монреаль. Nous sommes l'église Parole de Vie de Montréal. Сегодня воскресенье. Aujourd'hui c'est dimanche. И я прошу, чтобы вы приготовили сердца. Et je vous demanderai que vous préparez vos cœurs. Потому что это церковь. Parce que c'est l'église. И Бог сказал, если двое или трое собираются во имя Его, то Он посреди них. Dieu a déclaré là où il y a 2 ou 3 personnes qui sont réunies en son nom, il est parmi eux. Это Бог сказал в Своем Слове. C'est Dieu qui l'a déclaré dans sa parole. И когда сегодня я утром просто проснулся и молился, Et quand je me suis réveillé ce matin et que je priais, мне пришел на ум такой образ интересный. il m'est revenu dans la mémoire l'image de... В Библии говорится, что Бог, Он есть царь. La Bible déclare de quoi Dieu est le roi. А если мы знаем из книжек, может быть, из кинофильмов, из каких-то документальных фильмов, кто такой царь? Si nous avons connaissance des livres, des films documentaires, qui est un roi? Еще их называют король, владыка, там, я не On знаю. les appelle encore des seigneurs. Кто это личность? Quelle est cette personnalité? Это личность, которая есть все. C'est une personnalité qui a tout. У него есть царство, Il a le royaume, у него есть люди. il a les gens qui travaillent pour lui. Ему никто не указывает, Personne ne lui indique qu'est-ce qu'il faut faire. ему никто не диктует. Personne ne lui dicte qu'est-ce qu'il faut faire. Он лично принимает свои решения, Il prend ses décisions de façon personnelle, основываясь на своей воле. en se basant sur son désir, sur sa volonté. И в Библии тоже написано, что он царь. La Bible déclare que notre Dieu également est Наш un roi. Бог царь. Notre Dieu est un roi. И в Библии много мест, когда интересно, что это местописание о финансах, Et il y a beaucoup d'endroits dans les passages bibliques, surtout quand on parle des finances. но она очень хорошо показывает наши сердца. Et ce passage montre très bien nos cœurs. И когда в Библии написано, что если ты принесешь худое своему царю, будет ли он доволен? La Bible déclare si tu apportes quelque chose de maigre à ton roi, est-ce qu'il sera content de toi? Это говорится о приношении. On parle de ce que tu apportes, les offrandes, les aumônes. Может быть, вы видели фильмы, когда сидит царь на своем престоле. Certainement, vous avez vu déjà des films là où le roi est assis sur son И trône простой народ, он приносил дары. Кто что имел. et le peuple lui apportait les dons de tout ce que chacun pouvait avoir. И он смотрел. Et il regardait. На самом деле, так же и Бог, Он смотрит на наши сердца. En réalité, comme Dieu, il regarde à nos cœurs. Когда мы приходим сюда, на это место, Quand nous venons à cet endroit, может быть, вы с утра уже с кем-то поругались, peut-être le matin vous vous êtes discuté déjà avec quelqu'un. может быть, раздражение, может быть, какое-то даже недовольство пришло в ваше сердце. Certainement, il y a l'inconfort, il y a des choses certaines qui sont apparues dans votre cœur. А здесь, на этом месте, я больше чем уверен, что Dans Бог, cet Он ждет. endroit, je suis convaincu que Dieu attend. Потому что Он назвал нас своим народом. Il по nous a Слову appelés Божьему. son peuple И Он ждет. et il attend. И Он смотрит, кто какой дар принес. Il regarde qui a amené quel don. Это наше сердце. Ce sont nos cœurs. Что значит дар? Qu'est-ce que ça veut dire don? Это наше время. C'est notre temps, Это решение. c'est la décision que nous Даже avons несмотря, prise. что мне плохо Peu importe comment je или me sens, хорошо, кто как себя чувствует сейчас. que je me sente bien ou je ne me sente pas bien, Я пришел почтить этот день. je suis venu pour honorer ce jour. pour Я lui. пришел, чтобы исполнить заповедь. Je suis venu pour accomplir le commandement. Я пришел поблагодарить моего царя. Je suis venu pour remercier mon roi. Помните, когда Иисус наблюдал, кто как приносит приношения? Vous vous rappelez quand Jésus regardait comment les gens apportaient les aumônes et les Вы offrandes? знаете историю о этой бедной вдове, которая принесла лепты, но это мелочь. Vous savez l'histoire de cette veuve qui était pauvre, qui avait apporté seulement 2 pièces de monnaie. Но он сказал, что она принесла самое много. Il a dit qu'elle apportait ce qui était plus valeureux pour elle. Потому что ему, как царю, Parce que lui, comme roi, было приятно ее отношение к нему.
Et il était très réconforté de voir sa relation de la veuve envers lui. Я призываю сегодня вас Et je vous interpelle aujourd'hui поклониться нашему царю. d'adorer notre roi. Если вы его еще плохо знаете, попросите Духа Святого открыться. Si vous ne le connaissez pas bien, demandez à l'Esprit Saint de vous Кто l'ouvrir. наш царь? Qui est notre roi? Потому что он сделал все. Parce qu'il a tout accompli. Он не нуждается в богатстве. Il n'a pas besoin de richesses. Он даже, честно, не нуждается где-то в наших делах, каких-то вещах. En réalité, il n'a même pas besoin de nos affaires ou bien de nos œuvres. Ему нужно отношение нашего сердца, как у этой вдовы. Il a besoin de la relation de notre cœur, comme a démontré cette pauvre veuve. И я призываю вас сейчас к молитве, Je начать vous наше demande de vous mettre служение. debout. Nous allons prier. Дорогой Отец Небесный, мы благодарим Тебя за это время, Господь, и Ты царь, Ты наш Бог, Господь, Ты совершенная личность, Господь, Тебе никто не диктует. Ты, Господь, волен выбирать, что делать, что совершать. Даже спасение, оно приходит от Твоей руки, Господь. И мы здесь, на этом месте, мы Твоя церковь, Господь, чтобы сказать Тебе спасибо, сказать Тебе, Господь, благодарение. Благодарение, даже если что-то у нас не получается, если какие-то у нас проблемы на работе, в семье или в каких-то вещах, Господь, мы здесь, на этом месте, мы пришли просто сказать Тебе спасибо. С нашим даром сердца, Господь, что Ты спас нас, прийти воздать хвалу, чтобы исполнить эту заповедь, почитать день этот субботний, Господь, во имя Иисуса Христа. Мы здесь, на этом месте, Божий Святый, чтобы почитать Тебя, Господь, чтобы Ты открывался нам еще больше Духом Святым. Господь, Ты говоришь, если Ты думаешь, стоишь, бойся упасть. Двигаться вперед нам нужно дальше, Господи. И здесь, на этом месте, мы воздаем всю честь и славу Царю царей, Богу богов, Господь. Это не простые какие-то фразы, не какие-то величавые, Божии, потому что Ты достоин этого. Господь, нету больше того. Господь, потому что те же люди, которые приносили дары царю, неважно кто как приносил, они же потом приходили с просьбой о помощи. Когда приходила проблема, когда приходила болезнь, когда нападали войны, они просили помощи, защиты, Господь. И Ты не смотрел, что действительно, даже если человек с каким-то сердцем принес худое, у Тебя любящее сердце, Ты все равно готов, как царь, истинный царь, помочь в каждой ситуации нашей жизни. И Тебе не все равно, Господь, потому что Ты истинный царь, Ты добрый царь, Господь, Ты добрый Господь во имя Иисуса Христа. И мы приветствуем на этом месте, и мы призываем кровь Иисуса Христа на это служение. И мы просим Твоя воля. Помоги убрать, Господь, суету и заботу из наших мыслей, из нашего сердца, чтобы действительно познать. Написано: «Встаньте, войдите в покой и познайте, кто ваш есть Господь Бог». Господь, и мы просим Тебя на этом месте, приди Духом Твоим Святым. Приди и наполни наши сердца, и чтобы Твоя воля, она сегодня исполнилась. Приди воссядь на троне хвалы, которую мы будем сегодня воздавать Тебе, Господь. Мы призываем кровь Иисуса на каждое служение, которое сегодня будет, на наше детское служение, подростковое, молодежное. Во имя Иисуса Христа мы призываем кровь Иисуса на наших детей. Мы призываем на каждого ребенка во имя Иисуса Христа и говорим: Господь, Твоя рука да будет в них. Господь, да прикрепятся они Тебя, да познают Тебя как царя. Не просто какого-то Бога далекого, Господь, но любящего Отца, истинного царя, мудрого Господина во имя Иисуса Христа. Мы покрываем кровью Иисуса Христа наших детей. Этот город, наше правительство, Господь. Мы просим, Господь, чтобы Ты даровал мудрость, чтобы Ты направлял, потому что написано: сердце царя в руке Бога. И куда Ты хочешь, туда и Ты направляешь, Господь. И мы просим: возьми, Господь, сердце тех, кого Ты поставил здесь, и направляй. Во имя Иисуса. Ты сказал, что свяжете на земле, свяжется на небе. И мы связываем в этом мне всякий замысел дьявола. Мы связываем во имя Иисуса всякий замысел колдовства, всякий замысел духа религиозного. И молим: Господи, да воля Твоя да будет. Отче наш, сущий на небесах, да святится имя Твое, да пребудет царствие Твое, и да будет воля Твоя на земле, как и на небе. Хлеб наш насущный дай на сей день, и прости нам долги наши, как прощаем должников своих. И не веди нас в искушение, но избавь нас от лукавого, ибо Твое царство есть сила, слава во веки веков. Аминь.
Дух Святой, Дух любви и огня, зажигай меня, Ты мой Бог. Я так жажду больше знать Тебя, пусть узнает мир, Бог живой. Ты живой, живой Господь, прикоснись ко мне, прикоснись и освети меня, все, что есть во мне, обнови, проведи в присутствие свое. Знаю, только Ты нужен мне, жажду Тебя я, Иисус, жажду воды я, живой, жду лишь Тебя я, Иисус, только Ты нужен мне. О,
Jesus, I'm desperate for you. Jesus, I'm hungry for you. Jesus, I'm longing for you. Lord, you are all I want. Бог, Ты нужен мне. Нужен мне. Ты нужен мне. Ты так нужен мне, Бог. Лишь Ты. Лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Нужен мне лишь Ты. Нужен мне лишь Ты, Бог, лишь Ты, Бог. Твоя вселенная и все на земле Твое. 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 О Господь, Твоя вселенная, Господи, и все, что на земле, оно Твое. Все, что на земле и на небе, прославляет Твое имя, Господь. Во веки веков непрестанно они славят Твое святое имя, Господь. Ты святой Бог, Ты достоин всей хвалы. Мы преклоняемся пред Тобой, мы преклоняем все свои проблемы, все свои нужды, мы приносим их к Твоим ногам, Господь. Ты умирал на кресте за нас, за все наши проблемы, все, что нас беспокоит, все наши страхи, все наши болезни, все наши разочарования и неверия. Ты за это умирал на кресте. Ты все взял на себя, чтобы мы были свободны. Ты пролил свою кровь за нас. Ты пролил свою кровь за нас. Ты сказал, уплачено все, за все, нету каких-то исключений. Слава Тебе, Господь, спасибо Тебе за это, Иисус. Спасибо Тебе, Отец, за то, что Ты нас так возлюбил. Ты нашел нас достойными. Мы драгоценны в Твоих глазах. Каждый со своими какими-то моментами. Мы драгоценны в Твоих глазах. Спасибо Тебе за Твою любовь, Господь. Alléluia. Nous allons chanter encore un tout petit peu. Amen. On va encore chanter un tout petit peu. Ok. Nous allons chanter un peu. Mettez-vous un peu debout, s'il vous plaît. Давайте встаньте еще раз, пожалуйста. Je sais que Dieu est parmi nous Я aujourd'hui. знаю, что Бог среди нас сегодня. Nous savions quand Dieu agit,
Знаете, faut когда le Бог laisser agir. действует, нужно дать Ему действовать, как Он хочет. Et je crois qu'il y a la puissance de Dieu dans cet endroit. И я верю, что есть сила Божья в этом зале. La Bible déclare que rien n'est impossible à Dieu. Библия говорит, что нет ничего невозможного для Бога. Ce qui n'est pas possible à l'homme est possible à Dieu. То, что невозможно человеку, возможно Богу. Et je crois que maintenant Dieu est ici pour nous faire du И bien. я верю, что сейчас Бог здесь, чтобы сделать нам хорошо. Dieu visite son peuple pour faire du bien. Бог посещает свой народ для того, чтобы ему сделать приятно. Je veux que tu élèves ta foi. Я хотел, чтобы ты на самом деле поднял свою веру. Ne t'occupe pas de celui qui est à côté de toi. Не обрати внимания на то, кто рядом с тобой. Ne t'occupe pas de ton voisin. Не обращай внимания на своего соседа. C'est entre toi et Dieu. Это между тобой C'est и entre Богом. toi et Dieu. И между тобой и Je veux que tu Богом. ouvres les yeux Я spirituels. хочу, чтобы ты открыл свои духовные Que tu глаза. ouvres les yeux Чтобы ты spirituels. открыл духовные глаза. Tu ouvres les yeux Чтобы ты spirituels. открыл духовные глаза. Que tu puisses aller au-delà de ce que tu vois. Иди за пределом того, что ты Va видишь. au-delà de ce que tu ressens. Иди за пределом того, что ты чувствуешь. Va au-delà de ce qu'on te dit. Иди за пределом того, что о чем тебе говорят. Parce que Dieu veut te faire du bien. Потому что Бог хочет тебе сделать приятно. Il veut te faire du bien. Он хочет тебе сделать приятно. Reçois ta guérison aujourd'hui. Прими свое исцеление Dis сегодня. Seigneur, je veux ma guérison Говори, aujourd'hui. Господи, я хочу свое исцеление сегодня. C'est ce qui nous appartient. Это то, что нам J'ai принадлежит. besoin de ma guérison. Я хочу свое Je исцеление. veux cette guérison. Я хочу это исцеление. Parce que c'est ce qui m'appartient. Потому что это то, что мне принадлежит. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. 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 Combien Dieu est grand. Chantons-le combien Dieu est grand. Et tous diront combien Dieu est grand. Chante, chante, chante. Combien Dieu est grand. Oui, mon Dieu, tu es grand. Chantons-le comme Nous chantons comment tu es grand. Dieu est grand. Nous chantons comment tu es grand. Tous verront combien, Tous verront comment tu es grand. combien Nous donnerons le témoignage. Dieu est grand. C'est pas la fin de l'histoire, mon Dieu, mon roi. La maladie n'est pas la fin de l'histoire. Ma situation n'est pas la fin de l'histoire. C'est pas ma finalité. C'est un passage. Je passerai au travers. Je passerai au travers. Nous passerons au travers. Мы пройдем все Pour это. que ta gloire soit rendue. Для того, чтобы твоя слава была здесь. À toi seul. Тебе, Господь. Parce que tu es le Dieu fidèle. Ты Бог верный. Tu es grand, mon Dieu. Ты велик, мой Бог. Tu es au-dessus de toute situation. Ты превыше всякой Tu ситуации. es au-dessus de toute maladie. Ты превыше всякой болезни. Tu es au-dessus de tout ce que les forces du ténèbres peuvent faire. Ты превыше всего, что силы ада могут Tu сделать. es le Dieu des miracles. Ты Бог чудес. Tu es le Dieu vivant. Ты живой Бог. Ta main n'est pas courte pour sauver aujourd'hui. Твоя рука не сократилась, чтобы помочь Ta сегодня. main est étendue vers tes Твоя enfants. рука простерта к нам сегодня. Oh, nous te remercions, Papa. Благодарим Тебя, Папа. Sois glorifié. Будь превознесен. Sois élevé Будь превознесен dans nos vies, в нашей жизни, dans notre église, в нашей церкви, dans ma famille, в моей семье, dans ma vie, в моей жизни, dans la vie de ma soeur, в жизнь моей dans la сестры, vie de mon frère, в жизнь моего dans la брата, vie de ma femme. в жизнь моей Peu жены. importe la situation, Возьми ситуацию в peu контроль. importe la Какая бы ни situation, была si ситуация, cette situation est non, если эта ситуация имеет tu es au-dessus название, de tous les ты noms. превыше всякого Ton имени. nom est au-dessus de tous les Твое noms. имя превыше всякого имени. Dans les cieux. На земле, в Oh небе. Seigneur, nous te remercions. Господь, мы благодарим Nous Тебя. bénissons ton nom. Мы благословляем имя Nous Твое. bénissons ton Мы nom. благословляем имя Твое. Nous bénissons ton Мы nom. благословляем имя Твое. L'onction de Dieu est là pour la guérison. Помазание здесь для Reçois ta исцеления. guérison. Прими свое Je исцеление. vois le ciel ouvert. Я вижу небеса открыты. Je vois les anges de Dieu en Я action. вижу ангелы Божьи в Je vois движении. les anges de Dieu qui donnent des cadeaux. Я вижу ангелы Божьи, Je которые vois дают les подарки. enfants qui sont libérés. Я вижу дети Je vois la освобожденные. santé qui est donnée. Я вижу Je здоровье vois le дается. rétablissement. Я вижу Je vois восстановление. le
Touche là où tu as mal maintenant. Là où tu as mal maintenant. Touche là où tu as un problème. Touche là où ça me fait mal. Au son de ma voix, je dis toi maladie. Je dis toi souffrance. Je dis toi douleur. Peu importe non. Tu dois fléchir devant le nom de Jésus. Je déclare par la puissance de Dieu la guérison, la libération. Je déclare cela maintenant que je déclare. Tu sens quelque chose en toi. Tu sens quelque chose en toi. Maintenant que je déclare. Tu sens que ça bouge. Tu sens la chaleur. Tu sens que tu as de froid. Tu sens qu'il y a quelque chose qui passe au travers de toi. Je déclare cela. Par le nom puissant de Jésus. La parole de Dieu déclare dans Jean 14, 14. Tout ce que nous demanderons au nom de Jésus, il va nous l'accorder. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le Jean puissant de Jésus. Dans 1 Pierre 2, 24. La parole de Dieu déclare qu'il a pris nos douleurs. Il a pris nos maladies. Il a pris les infirmités. Il a pris cela. Il a cloué sur la croix. Il a cloué sur la croix. Il a cloué sur la croix. L'ordonnance qui nous condamnait. Il a cloué ça sur la croix. Qu'aujourd'hui, que je ne sois pas malade, que je sois malade, que je marche dans la victoire. Dans le nom puissant de Jésus. Dans le nom puissant de Jésus. Papa, nous te disons merci. Nous te disons merci parce que tu es un Dieu fidèle. Nous te disons merci parce que tu es bon. Nous te disons merci parce que tu nous visites. Nous te disons merci parce que tu nous visites. Tu as dit que parmi vous, si votre fils demande le pain, tu vas lui donner la pierre. À plus forte raison, toi. Toi qui nous as aimés en premier. Toi qui as donné ton fils unique quand nous étions dans le péché. Quand nous étions dans l'obscurité, tu nous as recherchés. Tu nous as trouvés. Tu nous as lavés. Tu nous as purifiés. Tu nous as justifiés. Tu nous as donné un nom. Nous sommes maintenant tes enfants. Nous sommes maintenant tes enfants. Nous sommes tes enfants. Oh papa, nous te remercions. Qu'est-ce que nous avons que nous n'avons pas reçu? Tout ce que nous avions, c'est toi qui nous l'as donné. Que ton nom soit glorifié. Que ton nom soit élevé. Dans le nom puissant de Jésus. Amen. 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 Asseyons-nous. Alléluia. Slava Bogu, spasiba. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur. Amen, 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 amen. Dieu est merveilleux. Dis bonjour à ton voisin, dis que Dieu est merveilleux. Amen. Amen. Je crois que Dieu a quelque chose de spécial pour toi et pour moi aujourd'hui. Amen. Amen. Le thème de ma prédication aujourd'hui, tout va bien. Dis à ton voisin, tout va bien. Dis tout va bien. Amen. Amen. Avant d'aller un peu plus loin, Dieu me met à cœur depuis un certain temps qu'il y a des personnes qui veulent avoir un enfant mais qui ne peuvent pas avoir des enfants. Et si c'est ton cas, reçois cette parole et tu vas avoir des enfants. Et je menace l'infertilité dans ton corps. Maintenant même dans le nom puissant de Jésus, je déclare la libération. Je déclare la multitude.
Я говорю умножение. Je déclare la productivité Я говорю, чтобы ты был способен воспроизводить dans le nom puissant de Jésus. в могущественном имени Иисуса L'année Христа. prochaine, В следующем году, в следующем году, à la même date, в то же самое tu время, vas témoigner que Dieu t'a donné ты un enfant. будешь свидетельствовать, что Бог дал тебе Que tout le ребенка. monde sache qu'il y a un Dieu Чтобы vivant. все знали, что есть живой Бог. L'année prochaine, Следующий год tu vas témoigner. ты будешь свидетельствовать. Amen. Аминь. Amen. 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 Vous savez, Dieu est merveilleux. Вы знаете, Бог прекрасен. La maladie ne vient pas de la part de Dieu. Болезнь не приходит от Бога. Les difficultés ne viennent pas de la part de Dieu. Трудности не приходят от Бога. Oui, parfois Dieu peut utiliser ce qui nous est arrivé pour nous bénir. Иногда Бог может воспользоваться тем, что с нами происходит, для того, чтобы благословить нас. Quand tu penses que c'est la fin, Dieu dit c'est le début. Когда ты думаешь, что все, конец, для Бога это только начало. J'aimerais te dire, toi qui es ici, toi qui me regardes, Я хочу тебе сказать, ты, который здесь, ты на меня смотришь через онлайн. Dieu est fidèle. Бог верен. Dieu est fidèle. Бог верный. Dieu est fidèle. Бог верный. Prends la décision de croire que Dieu est fidèle. Прими решение верить, что Бог верный. Quand tout va bien, c'est facile de dire que Dieu est fidèle. Когда все хорошо, легко верить, что Бог верный. On dit Dieu est fidèle quand tu es dans des difficultés. Мы говорим, Бог верный, именно когда тебе трудно. Tu vois cette fidélité quand tu as de la difficulté en toi. Ты видишь, ты можешь наблюдать эту верность, когда у тебя есть трудности. Et nous devons recevoir cela par la foi, la fidélité de Dieu. И мы должны это принимать через веру в Иисуса Христа. Aujourd'hui, je vais partager sur la foi. Сегодня я буду говорить с вами о вере. Je vais dire c'est quoi la foi. Я буду говорить, что такое вера. Nous avons avec vous entendu parler de foi. Мы с вами услышали когда-нибудь о вере. Nous avons entendu parler des gens de foi. Мы слышали о людях веры. Aujourd'hui, j'ai pris spécialement, je ne sais pas si on va mettre la slide, j'ai pris l'image qui montre que même si tout va mal, prends la décision de croire en Dieu. Сегодня я приготовил такой слайд, такую фотографию, что даже когда все хуже, все трудно, прими решение верить Богу. Amen. Аминь. J'aimerais poser la question ici. Я хочу спросить Qui здесь. ici pense qu'il est sauvé, il connaît le Seigneur? Кто здесь знает, что он спасен, он знает N'aie pas Господа? peur, n'aie pas peur. Не бойтесь, можете поднять руку. Qui Слава Богу. est sûr qu'il connaît le Seigneur? Кто уверен, что он знает Господа? Amen. Аминь. Moi aussi, je suis sûr. Я тоже уверен в этом. Amen. Аминь. Qui sait comment nous avons été sauvés? Кто из вас знает, как мы спаслись? Nous savions. Qui entre vous et moi là était à Golgotha le jour où Jésus a été crucifié? Кто из нас, из здесь присутствующих, был в Голгофе, как на Голгофе, когда Иисус был пригвожден? Qui était là-bas? Кто был там? Personne. Никто. Mais nous croyons par la foi. Но мы верим. Amen. Qui parle ici en langue? Кто из вас здесь говорит на иных языках? Vous savez, je parle bien en russe. Знаете, я хорошо говорю на русском. J'ai étudié le russe. Я изучал русский язык Pendant une année, в течение года. après pendant beaucoup d'années, После этого, в течение многих лет, j'étais en immersion pour parler le russe. я был погружен в эту среду для того, чтобы говорить на русском языке. Vous et moi, ceux qui parlent en langue, Вы со мной, все, которые говорят на иных языках, dites-moi, est-ce que vous étiez au ciel? скажите мне, вы еще на небесах были? Est-ce que vous étiez dans une classe préparatoire? Что вы какой-то подготовительный класс прошли? Est-ce que vous étiez avec les anges en immersion dans le ciel? Что вы там прошли обучение среди ангелов? Nous l'avons reçu par la foi. Мы это получили через веру. Nous l'avons reçu par la foi. Мы это получили через веру. C'est par la foi que nous recevons. Это верой мы получаем. Si par la foi, nous pouvons recevoir le salut, Если верой мы можем принимать спасение, qui a été rendu disponible pour toutes les personnes dans le monde, которое стало доступно для всего человечества, mais ceux qui ont pris la décision de croire en cela, но те, которые приняли решение поверить в это, ils ont reçu le salut. они приняли это спасение. Si le parler en langue qui est disponible pour tous ceux qui ont reçu le Seigneur, Если иные языки, которые также являются доступными для всех, которые приняли Иисуса Христа, et nous avons pris la décision de recevoir cela и мы с вами еще раз приняли решение принять это, par la foi, также верой, cela revient à dire que это означает, что et la guérison,
Также исцеление, et la résolution des problèmes, также разрешение проблем. et tout ce que tu en as besoin, И все, в чем ты tu нуждаешься, peux recevoir par la foi. ты также можешь получить через веру. Dis Amen. Скажи Амен. Ma prière aujourd'hui, que l'Esprit Saint puisse illuminer quelqu'un ici. Моя молитва, чтобы сегодня Дух Святой, Он просветил кого-то сегодня здесь. Que nous comprenions que nous recevons tout par la foi. Чтобы мы поняли, что мы все получаем через Ce веру. n'est pas parce que nous sommes meilleurs, Это не потому, что мы лучше, c'est par la grâce. но это по благодати. Amen. Амин. Parlons de la foi, il y a différentes foi. Говоря о вере, есть различные типы веры. Il y a des gens qui croient dans des arbres, Есть люди, которые имеют веру, что в деревьях. et des gens qui croient dans n'importe quoi, que ce soit les oiseaux, que ce soit l'eau, que ce soit tout ce qu'ils peuvent croire. Есть люди, которые верят, там, что есть какая-то сила вода, есть там сила там, в рептилиях и так далее. То есть различные верования. Moi, je parle de la foi en Jésus-Christ. Я говорю о вере в Иисуса Христа. La foi du fait que Jésus est venu, il a marché, il est mort, il est ressuscité, il est assis à la droite du Père. Вера в том, что Иисус, Он был, Он родился, Он ходил, и сейчас Он вознесся одесную Отца. Moi, je parle de la foi qui agit dans tes situations et dans mes situations. Я говорю о вере, которая действует в различных ситуациях. Je parle de la foi au travers de laquelle nous pouvons juste ouvrir la porte pour que le ciel puisse se détendre dans notre vie. Я говорю о той вере, которая открывает небеса для того, чтобы открывать двери, для того, чтобы небеса могло прийти в нашу жизнь. Amen. Аминь. Vous savez, quand on parle de la foi, entendre ou bien dire que je crois, c'est vraiment facile. Знаете, когда мы говорим о вере, слышать или же просто говорить, что я верю, это самое простое. C'est vraiment facile quand tout va bien. Это проще простого, когда все хорошо. Quand tu as mangé, tout va bien, tu dis Alléluia, je crois. Когда ты покушал и все сыт, доволен, ты говоришь, о, аллилуйя, я верю. C'est pas mauvais quand on a mangé de dire Alléluia, je crois. Это неплохо, когда ты сыт, доволен, говорит, я верю. Dieu ne nous a pas appelés pour souffrir ou bien pour avoir des problèmes. Бог не призвал нас, чтобы мы страдали или имели проблемы. Nous devons aussi apprendre à dire Alléluia quand nous sommes dans des situations difficiles. Нам тоже надо научиться говорить аллилуйя, когда мы проходим трудные ситуации. Quand nous sommes dans des situations là où nous ne comprenons pas qu'est-ce qui se passe. Когда мы сталкиваемся с ситуациями, когда мы не понимаем, что же происходит. Quand nous passons des moments là où nous avons l'impression qu'on nous a abandonnés. Когда мы проходим такие моменты, когда нам кажется, что все нас оставили. Quand nous passons des moments où la nuit tu dois te mettre debout et tu dois prier. Когда мы проходим такой момент, когда ночью ты должен встать и просто молиться. Et quand tu pries, tu dis Seigneur, tu es où? И когда ты молишься, говоришь, Господи, где же ты, C'est Господи? ce qu'on appelle la foi. Это есть вера. Amen. Аминь. C'est ce qu'on appelle la foi. Это есть вера. C'est ce qu'on appelle mettre ta confiance dans le Seigneur. Это то, что называется поставить свое упование на Господа. La Bible déclare Библия говорит, que le Seigneur est fidèle. что Бог верный. Dieu est fidèle. Бог верный. Souviens-toi des difficultés au travers desquelles tu es passé. Вспомни, через что тебе пришлось пройти. Moi, je me rappelle dans ma vie au travers de quelles difficultés je suis passé. В моей жизни я вспоминаю, через что мне пришлось пройти. Je sais que Dieu a toujours le dernier mot. Я знаю, что у Бога всегда последнее слово. Dis Amen. Скажи Амен. Amen. Амен. Nous pouvons lire dans 1 Jean 5, Мы 4. можем прочитать с вами в 1 послание Иоанна 5:4. La Bible déclare, Библия говорит, parce que tout ce qui est né de Dieu потому все, что рождено от Бога, triomphe du monde. побеждает мир. Et la victoire qui triomphe du monde, c'est notre foi. И эта победа, победившая мир, вера наша. Amen. Амен. C'est au travers de notre foi que nous avons la victoire sur le monde. Это через нашу веру мы имеем победу в этом мире. C'est quoi le monde? Что такое мир? Ce sont tes circonstances. Это твои Ce обстоятельства. sont tes situations. Это твои ситуации. C'est ta nervosité. Это твоя нервозность. C'est le fait que tu n'arrives pas à trouver un bon emploi. Это тот факт, когда у тебя нет хорошей работы. Le fait que tu es malade.
То, что ты болен. Le fait que ça ne marche pas. То, что не идет так, как ты Le хочешь. fait que les circonstances autour de toi ne sont pas comme tu es supposé les avoir. Когда обстоятельства вокруг тебя не таковы, как ты хотел бы, чтобы они были. La Bible déclare que nous avons la victoire par notre foi. Библия говорит, что мы имеем победу через нашу веру. Jésus a déjà accompli. Иисус уже все Sur совершил. la croix, il a dit tout est accompli. На Голгофском кресте он сказал, совершилось. Maintenant, toi et moi, nous devons juste prendre ce qui nous appartient. И тебе и мне, нам просто нужно брать то, что уже нам принадлежит. Amen. Аминь. Et n'oublions pas que Dieu est un Dieu souverain. И не забудем, что Бог, Он суверенный. Dieu peut te bénir sans ta foi même. Бог может даже благословить тебя без твоей веры. Il peut décider aujourd'hui, il te fait une faveur. Бог может решить сегодня, я тебя благословлю, я тебе сделаю доброе просто от меня самого. Et puis aujourd'hui, maintenant que je parle là, il peut te dire, là, tu es libéré au nom de Jésus-Christ. И сейчас, когда я говорю прямо сейчас, Он может тебе говорить, сейчас ты получаешь свою свободу прямо сейчас. Amen. Reçois, reçois. Поэтому прими это Tu здоровье. peux recevoir ton travail maintenant Ты même. можешь получить свое повышение, твою работу прямо сейчас. Tu peux recevoir ta maison Ты maintenant можешь même. получить свой дом прямо сейчас. Tu peux recevoir ton enfant maintenant Ты можешь même. получить своего ребенка прямо сейчас. Tu peux avoir la libération de tout ce qui te faisait mal maintenant Ты même. можешь получить свободу от всего, что тебя угнетало прямо сейчас. Amen. Аминь. Nous avons la victoire par la foi. Мы имеем победу через веру. Pourquoi nous avons la victoire? Pourquoi nous devons marcher dans la foi? Почему у нас есть победа? Почему же нам нужно ходить Parce que веру? nous devons savoir avec vous que nous sommes en guerre. Потому что нам нужно понимать, что мы на войне. Nous sommes en guerre spirituelle. Мы находимся на территории духовной войны. Le moment où toi et moi nous avons donné notre vie au Seigneur, С того момента, когда мы с тобой отдали свою жизнь Иисусу Христу, le diable et tous ces petits démons-là font tout pour que ramener dans des souffrances pour que tu puisses renoncer à ta foi. дьявол и его бесенки, они все делают для того, чтобы вернуть тебя на то место, где ты был раньше. Souvent, on ne prend pas conscience de cela. Иногда мы это сильно не обращаем внимания. Parce que tout va bien. Потому что все хорошо. Parce que tu marches, tu dors, Я tu же te réveilles. хожу, я же ложу спать, встаю. Mais je veux te dire que le diable est debout pour te ramener. Но я хочу тебе сказать, что дьявол стоит для того, чтобы вернуть тебя, где ты был раньше. La bonne nouvelle est que nous avons la victoire. Благая весть для тебя сегодня, что у тебя есть победа, у нас победа. Amen. Аминь. La Bible déclare dans le livre de Matthieu, le chapitre 7, le verset 7 et 8. Библия говорит в Евангелии от Матфея 7, стихи 7 и 8. Il dit, demandez et l'on vous donnera. Написано, просите и дано вам будет, Cherchez et vous trouverez. ищите и найдете, Et frappez et l'on vous ouvrira. стучите и вам отворят. Vous avez déjà lu ça? Вы уже читали Demandez, это? Просите on vous donnera. и дано будет вам. Cherchez Ищите et vous trouverez. и найдете, Frappez стучите et l'on vous ouvrira. и отворят вам. Je pensais sur cette parole Я размышлял над этими стихами. dans des questions que je demande au Seigneur. В тех вопросах, которые я у Бога спрашиваю. Je dis, Seigneur, ici il y a un truc que je ne comprends pas. Господи, здесь есть что-то, которое я не Tu as dit понимаю. demander, Ты сказал, просите, tu as dit chercher ты говоришь, ищите, et tu as dit frapper. ты говоришь, стучите. Alors, le Saint-Esprit m'a montré quelque chose. И Дух Святой мне кое-что показал. Ce sont les niveaux de foi. Это уровни веры. C'est quand tu demandes dans la foi. Это когда ты просишь в вере. Pas juste demander. Не просто просить. On pouvait dire ceci, demander avec la foi Можно бы написать, просите с верою, et on vous donnera. и вам дадут. Cherchez avec la foi Ищите с верою, et vous trouverez. и вы найдете. Et frappez avec la foi И стучите с верою, et on vous ouvrira. и вам отворят. Amen. Аминь. Ça dit que dans tout ce que nous recherchons avec vous, Это означает, что во всем, что мы с вами ищем, ça doit être avec la foi. это должно быть с верою. Amen. Аминь. Alors, j'aimerais avec vous aller rapidement compte tenu du temps. On va voir un exemple de foi dans la Bible. Il y a beaucoup d'exemples, mais je veux voir un exemple de foi collective. В Библии есть много примеров, когда речь идет о вере. Но я хочу с вами очень быстро из-за времени пойти посмотреть один из видов веры, который есть. Et j'aimerais que nous allions avec vous dans l'évangile de Marc, Пойдем с вами в Евангелие от Марка, le chapitre 2,
Marka wторая glava, le premier verset au 12e verset. с 1 по 12 стиху. Alors, je vais lire et puis on va le mettre aussi en russe. Я буду читать на русском, вы можете как смотреть. Quelques jours après, Jésus revint à Capharnaüm. On apprit qu'il était à la maison. Через несколько дней опять пришел он в Капернауме, и слышно стало, что он в доме. Il s'assembla un si grand nombre de personnes que l'espace devant la porte ne pouvait plus les contenir. Тотчас собрались многие, так что уже и у двери не было места. Comme disait la sœur aujourd'hui, que le Seigneur l'a montré que la porte sera ouverte tellement qu'il y aura beaucoup de personnes qui veulent tomber, qui veulent être occultes. Как сегодня наша сестра говорила, что двери будут открыты, потому что будет столько людей, которые хотят прийти, что придется оставить двери открыты. Amen. Аминь. Est-ce qu'on peut fermer le ventilateur? Проповеднику холодно. Можно немножко Est-ce qu'on peut уменьшить. fermer cette affaire-là? Окей. Ok? On va s'en occuper. La parole de Dieu déclare qu'il faut être sage. Hein? Библия говорит, что надо быть мудрыми. Il ne faut pas chercher des problèmes là où il n'y en a pas. Не нужно искать проблем там, где их нет. Amen. Amen. Alors, des gens vinrent à lui, ça c'est le verset 3. Des gens vinrent à lui, amenant un paralytique porté par 4 hommes. Je répète, des gens vinrent à lui, amenant un paralytique porté par 4 hommes. И написано здесь, что люди пришли к нему, неся своего рассорного человека 4 друга. Alors, pour faire courte l'histoire, vous connaissez cette histoire. Для того, чтобы сократить эту историю, вы ее знаете. Jésus est venu dans la ville de Capharnaüm. Иисус пришел в город Капернаум. Il était dans une maison. Он был в одном доме. Et tout le monde a su que Jésus était là-bas. И все узнали, что Иисус там. Évidemment, ceux qui avaient besoin de la guérison sont partis là-bas. Естественно, все, которые нуждаются в исцелении, туда пошли все. Je bénis le Seigneur que Jésus n'est pas resté sur terre, qu'il est parti au ciel, que l'Esprit Saint est venu. Я благодарен Богу, что Иисус не остался на земле, но он вознесся на небо, и он прислал Духа Святого. Et c'est un peu de t'imaginer que Jésus vit actuellement à Jérusalem. Представь себе, только попробуй себе представить такую картину, что Иисус, он живой именно физически, и он живет в Иерусалиме. Donc pour avoir la guérison, il faut prendre l'avion pour aller à Jérusalem. Значит, для того, чтобы получить исцеление, придется взять самолет и полететь в Иерусалим. Pas juste prendre l'avion pour aller à Jérusalem, Не просто взять самолет и поехать в Иерусалим, mais certainement faire aussi une longue queue. но и, кроме этого еще придется большую очередь занимать там. Attendre ton rendez-vous pour que Jésus puisse prier sur toi. Ждать, когда будет твоя очередь, чтобы он молился за тебя. Et imagine-toi que quand tu vas passer, ta position, ça sera après nos frères de la Chine, par exemple, ou bien des Indiens. Представь себе, что вот когда будет твоя очередь, это после делегации из Индии или из Китая. Maintenant, combien de temps tu vas attendre pour que Jésus puisse prier pour toi? И столько времени тебе просто подождать, пока Иисус за тебя помолится. Je pense que jusqu'à ce que ton tour arrive, tu es déjà parti. Я думаю, что до того, как твоя очередь придет, ты уже там уже все, ты уже уйдешь. Gloire à Dieu que Jésus est parti et l'Esprit Saint est parmi nous. Слава Богу, что Иисус вознесся, и Дух Святой пришел, и Он среди нас. Nous n'avons pas besoin d'aller à Jérusalem. Нам не нужно поехать в Иерусалим. Il est ici parmi nous. Он здесь среди нас. Amen. Amen. Alors, en ce temps, Jésus était dans cette maison. И в это время Иисус был в этом Et il y avait доме. tout le monde qui était tout autour. Les gens avaient des problèmes. Ils voulaient avoir la guérison. И было множество людей, которые были вокруг. Люди имели проблемы, они хотели получить исцеление. Alors, dans ce passage biblique, on nous parle de 4 amis qui ont amené une personne qui était paralytique. И в этой истории нам говорят о 4 друга, которые привели своего товарища, который был расслаблен, который был болен. C'est-à-dire une personne qui était malade. Значит, человек, который болел, La Bible ne nous précise pas c'est quelle maladie. Библия не уточняет, какая болезнь. Depuis quand il était malade. Сколько времени он болел? Il vient de quelle ville? Он с какого города? Est-ce qu'ils étaient de la même ville? Он из того же города или нет? Mais la Bible dit que ils ont amené le paralytique pour voir Jésus, pour avoir la guérison. Однако Библия уточняет, что они привели своего друга расслабленного к Иисусу Христу для того, чтобы тот получил исцеление. Vous savez, quand nous lisons, tu peux dire, mais oui, mais ils ont amené un paralytique pour voir Jésus. C'est facile là. Знаете, когда мы читаем, все очень просто. Они взяли друга, привели к Иисусу Христу. Все очень просто. Написано, я читаю и все.
Essayons un peu de nous remettre dans le contexte. Попробуйте вникнуть в этом контексте. Nous sommes en Israël, Мы в Израиле, là où il y a le désert, там, где пустыня, là où il fait chaud. там, где очень жарко. Moi, je me rappelle, moi, j'étais en Israël. Я помню, я был в Израиле. Je vais vous dire que j'étais dans la voiture. Я вам скажу, что я был в машине. Je devais faire une distance, je sais même pas, ça fait même pas 150 km. Je quittais Jérusalem pour aller à la mer Morte. Я должен был проехать расстояние от Иерусалима до Мертвого моря. Et j'étais dans la voiture. Это было где-то меньше 150 километров. La Я был в voiture машине. climatisée. Я был в машине, там, как его, кондиционер работает, все хорошо. Tu as l'impression que tu roules, tu ne vois rien. Parce qu'il y a seulement le désert. Тебе кажется, что ты едешь, ты ничего не видишь, потому что там просто пустыня, одно пустыня и все. Je demande à ma femme, quoi, on ne s'est pas perdu? Я у жены спрашиваю, может быть, вы заблудились уже? Maintenant, imagine ces personnes qui avaient quelqu'un, un paralytique qui était malade, qu'on a mis sur le brancard. И представьте себе, эти друзья, у них был друг, они положили его на носилку и вели его. Il faisait chaud, Было жарко, il l'amène vers Jésus. и они привели его к Иисусу Христу. Premièrement, il faut souligner ici, il y avait 4 amis qui ont amené un qui était malade. Я хочу уточнить, было 4 друга, которые привели 5-го, который был больной. La foi des 4 amis que leur ami va avoir la guérison. Знаете, вера этих 4 сделала так, что их друг получит исцеление. Vous savez, parfois dans la vie, on se retrouve comme ce paralytique. Знаете, иногда в жизни мы оказываемся в ситуации этого расслабленного. Quand on a besoin des personnes qui vont te soulever dans la foi, qui vont marcher avec toi. Когда нам нужны друзья, люди, которые могут поднять тебя в своей вере и понести тебя верой. Et si vous remarquez, la Bible déclare qu'il y avait 4 personnes, 4 amis qui portaient le brancard. И вы замечаете, прекрасно написано, что их было 4, которые несли носилку. Parce que le brancard a 4 bras que chacun pouvait tenir. Потому что эта носилка имеет 4 концы, за которые можно держаться. Et en tenant chaque bord, chaque personne prenait une partie du poids sur lui. И когда все 4 держали таким образом, каждый, когда он держал с своей стороны, он нес определенную нагрузку. Il n'y avait pas 3 personnes, il y en avait 4. Не было 3, их не было 3, их было 4. Alors, la question que je me pose, И вопрос, который я себе et задаю, ma prière и aujourd'hui, моя молитва сегодня, est-ce que tu peux être un de ces 4 pour une personne dans ta vie? можешь ли ты быть одним из этих 4 для кого-то в этой жизни? Est-ce que tu peux t'entendre avec quelqu'un dans la prière et se tenir pour aider une autre personne? Может ли ты с кем-то договориться, чтобы вместе в паре молиться, нести кого-то, кто нуждается в этом? Est-ce que tu peux être parmi ces 4 pour être coude à coude, pour soutenir une personne dans la prière, dans le jeûne, pour la déclaration? Может ли быть ты был один из этих 4, чтобы быть руку об руку с кем-то, чтобы поддержать кого-то и понести его, когда он постится, когда он молится? Les 4 que nous voyons là, ce Эти sont 4, les prières, les chaînes de prière que nous faisons souvent. эти 4, это эти молитвенные цепи, которые мы делаем, это эти молитвы, которые мы молимся вместе, как церковь. Dis Amen. Скажи аминь. Amen. Alors, donc ces 4 amènent leur ami qui est malade Эти 4, они приводят своего друга, они Vers несут Jésus. своего друга к Иисусу Христу. Alors, j'aimerais juste vous faire remarquer que le paralytique était allongé. Я хочу вам, чтобы вы обратили внимание, что этот расслабленный, он был положен на носилки. Les amis qui ont pris la décision de l'amener là-bas n'ont pas dit que toi tu es malade, pourquoi on va aller là-bas, c'est loin, il fait chaud. Il n'y a pas eu, je vais aller moi-même au travail. Non, non, non. Ils se sont dit que c'est notre ami, nous allons l'apporter chez Jésus. Эти друзья, никто из них не упрекнул ни в чем-то этого расслабленного, что мы спешим на работу, смотрим на свои проблемы и так далее. Никто ничего, потому что они сказали, нет, мы его приведем к Иисусу Христу. Alors, ils l'ont amené à Jésus. Они его принесли. Si vous lisez très bien, là-bas on dit qu'il y avait une grande foule. Если вы читаете внимательно, написано, что было там великое множество. Quand on dit une grande foule, Когда говорят великое множество, ce n'est pas une foule. это не просто множество. C'est une grande foule. Это множество. Это великое множество. Nous venons tous des pays de l'ex-Union soviétique. Мы все здесь из бывшего СССР. En russe, quand on dit
une grande foule, Великое множество, c'est pas 100 personnes, это не 100 человек, c'est pas 200 personnes. это не 200 человек. Quand la Bible n'arrive pas à dire le nombre de personnes, Когда в Библии не указано, какое четкое количество людей, quand on dit une grande foule, и когда просто используют такие выражения, как великое множество, ça veut dire qu'il y avait beaucoup de personnes. это означает, что было настолько много людей. Alors eux, ils viennent avec leur ami, avec le brancard, И они приводят своего друга на эту носилку. et nous, on veut rentrer. Мы хотим войти. N'oubliez pas que Jésus était dans une maison. И не забывайте, что Иисус был в одном доме. Maintenant, essayez un peu de vous imaginer combien de personnes tout autour, les gens en train de pousser pour rentrer. И попробуйте себе представить все, что происходило вокруг этого дома, когда каждый толкался, хотел войти. Vous savez, quand nous sommes dans une situation que nous prions, Знаете, когда мы в такой ситуации, когда мы молимся, le diable met des barrières pour que nous n'arrivions pas à Jésus. дьявол, он ставит определенные препятствия, чтобы мы не дошли до Иисуса. Il amène l'incompréhension. Он приносит недопонимание. Il amène des situations pour nous paniquer. Он приносит такие ситуации, за которые мы могли Et il паниковать. apporte des nouvelles pour que nous laissons notre foi en Jésus-Christ. И он приносит такие вести, которые до тебя доходят, чтобы просто ты перестал верить. Alors, j'aimerais que vous reteniez toujours qu'il y a 4 amis et un paralytique. Я хочу, чтобы до сих пор вы запоминали эту картину. 4 друга и один больной, который расслабленный. Donc, ils ont tout fait, ils sont arrivés à la porte. Они все сделали, они дошли до дверей. Imaginez qu'ils ont traversé toutes ces personnes, tout le monde qui bougeait, ils sont arrivés à la porte. И представьте себе, что они пришли, они смогли всех растолкать, каким-то образом пройти и дошли до двери. Pouvons dire que voilà, Jésus est là-bas. И они могут говорить, вот, они видят Иисуса, вот La Иисус там. solution est là-bas. Вот решение там. Là, il y a les gens de sécurité qui sont là. И там есть охрана, которая там рядом. Il dit, mais vous allez où? Спрашивает, извините, а вам куда? Il n'y a pas la place pour une personne. Нету места для одного. Mais vous êtes venus avec une brancard, avec un paralytique. А вас уже 4, вас уже 5, и еще носилка с вами. Vous allez rentrer où? Как вы зайдете сюда? Les 4 pouvaient dire, bon, nous on a fait tout ce qu'on pouvait faire. Hein. Эти 4 могли говорить, ну, слушай, мы сделали все, что мы могли. En réalité, ils ont fait ce qu'ils pouvaient faire. И правда, они сделали много, то, что они могли сделать. Ils l'ont pris à la maison, Они взяли его из дома, ils l'ont amené à cet endroit, привели его на то место, ils ont fait des efforts pour arriver à la porte. они сделали все, чтобы дошли до двери. Mais là, quand on regarde, oui, on ne peut pas rentrer parce qu'il y a tellement beaucoup de Но personnes. здесь уже, мы смотрим, но уже невозможно, даже внутри уже полно людей. On pourrait dire que ce n'est pas la volonté de Dieu. И легче было сказать, это, наверное, скорее всего, это не воля Божья. On pouvait dire que non, mais Dieu ne veut pas, nous, on a fait tout ce qu'on pouvait faire. Voilà, ça ne marche pas, ce n'est pas de notre faute. Наверное, Бог не хочет. Мы все сделали то, что могли, но мы все сделали. Все. Il pouvait dire non, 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 on va repartir à la maison, on va revenir demain à 5 heures du matin. Они могли сказать, окей, сегодня уже не сможем, давайте пойдем обратно домой, но завтра к 5 утра мы будем здесь. Leur ami pouvait dire, écoutez, moi je suis fatigué de tout ça, laissez-moi. Даже сам больной друг мог сказать, извините, ребята, мне уже достала эта ситуация, оставьте меня в покое. Mais regarde ce qui s'est passé. Но смотрите, что произошло. Ils ont dit non. Они сказали, нет. On ne peut pas passer par la porte. Мы не можем пойти через дверь, Nous devons trouver un moyen comment arriver à Jésus. но мы должны найти другой путь, как добраться до Иисуса. Bon, maintenant, j'essaie un peu que vous essayez un peu de mettre votre imagination pour voir un peu la scène. Я хочу еще раз нарисовать ваше воображение, чтобы вы могли посмотреть на эту сцену. Il y a un qui va avoir l'idée, mais si on ne peut pas passer par la porte, mais on va essayer de passer par le haut, par le toit. Скорее всего, кто-то из них скажет, ну, если мы не можем войти через дверь, ну, войдем через крышу. Donc, il faut maintenant monter, Теперь нужно подняться. pas une personne, Не один человек поднимается. il faut 4 personnes qui vont monter celui qui est dans le paralytique. Нужно, чтобы эти 4 смогли поднять того, который находится на носилке. Et pendant qu'il soulève, ça fait mal parce qu'il y a des mouvements. И пока они его поднимают, больно и тому, который расслаблен. Ils l'ont soulevé. Они все-таки как-то смогли его поднять. Mais maintenant qu'ils l'ont soulevé, il faut l'amener là où est Jésus. Но теперь надо же его привести к тому месту, где Иисус находится. Bon, quand on lit dans la Bible, on n'a pas vraiment cette image. Moi, je vais vous expliquer ce que j'ai vu en Israël. Когда мы читаем в Библии, у нас нет
polnoj karciny, ja wam скажу то, что я лично увидел наяву в Израиле. En ce temps, les maisons qui étaient construites, tellement qu'il fait chaud, les maisons sont construites avec les pierres en haut pour que la chaleur ne puisse pas rentrer dans la maison, qu'il puisse avoir l'humidité dans la maison. Дома так построены из-за того, что там очень жарко, солнце печет так сильно, что дома построены используют очень такой, как материал камень даже над крышами рядом, для того, чтобы камень абсорбировал тепло и внутри было более или менее прохладно. Donc, le toit n'est pas fait comme ici, là. On met les toiles, hein, on met les tôles, c'est facile à enlever, là. Знаете, там крыши, они не как здесь, где легче, там взял молоток, отодвинул все и снял там целый лист. Нет, не так Donc, je просто. m'imagine, ils arrivent au toit, И я представляю себе, они добрались до крыши. le toit, il est plat, Крыша, она, так скажем, ровно. ils laissent la personne malade là-dessus, Они оставляют своего больного друга рядом. ils commencent à enlever les pierres. И они начинают именно откапывать фактически эту крышу. И Разбирать крышу эту. Ils n'avaient pas les instruments pour le faire. У них не были инструменты Qu'est-ce qui les подходящие для poussait à этого. faire? La foi. Но, не имея даже с собой инструмент, но как они действовали? Они действовали через веру. Именно вера толкала их действовать. Vous savez, quand on a une foi pareille, Знаете, когда у вас есть такая вера, comme dit là dans la Bible, une petite foi, как Библия говорит, даже маленькая вера, ça peut déplacer les montagnes. она может двинуть горы. Je vais vous prendre l'exemple, vous et moi là. Я вам возьму пример, как и мы с вами. Quand tu es tombé amoureux, amoureuse de lui ou bien d'elle, Когда ты влюбился в него или влюбилась в него, quand tu partais le voir ou bien la voir, когда ты шел к нему в гости или шел к ней в гости, même s'il y a le soleil, il y a la pluie, il y a la neige, даже если было солнце, дождь или снег, ou bien tu es fatigué, или ты даже уставший, même si tu tombes, даже если ты просто уже валяешься, сил нет, tu vas te mettre debout, tu ты vas aller. встанешь, ты пойдешь. Parce que tu as une force, une puissance qui est l'amour qui te pousse à aller faire ça. Потому что внутри тебя есть такая сила, любовь. Именно Ici- эта сила толкает тебя на такие решения. Par leur foi, Здесь, через их веру, ils ont commencé à faire un trou au niveau du toit. они начали разбирать, и они сделали своего рода как отверстие на крыше. Alors, imaginez, si c'est une personne, je peux comprendre. Mais faire rentrer quelqu'un avec le brancard, c'est-à-dire il faut faire un gros trou. Знаете, если бы это был один человек, это легче, его спустили, это легче. Но когда речь идет о носилке, знаете, вам нужно сделать такое отверстие широкое, чтобы носилка могла пролезть. Maintenant, imaginez ici qu'ils vont faire un trou ici, admettons Jésus ici, je ne dis pas que c'est Jésus, mais je dis, admettons que Jésus est là, ils font un trou pour faire rentrer quelqu'un qui est malade ici. И представьте себе, что они там делают свое отверстие, я не Иисус, но, допустим, где я стою, тут Иисус стоит, но я не Иисус. И они хотят сделать отверстие большое, чтобы спустить своего друга. La première personne qui va crier, c'est dire, les amis, attendez, c'est le propriétaire de la bâtisse. Знаете, первый, который скажет, ребята, что вы творите, это хозяин дома. C'est le premier qui va dire, hé, calmez. Он скажет, ребята, что вы еще перепутали, что ли? Eux, ils n'ont pas pensé à ça. Они об этом не подумали. Oui, on veut sauver notre ami. Да, мы хотим спасти своего друга. Maintenant, imagine que Jésus se trouve dans votre maison И представьте, что Иисус именно в вашем доме находится. et on commence à enlever les toits de la maison. И какие-то люди начинают там разбирать крышу. Et voilà, on fait descendre la personne qui était malade. И внезапно, видите, как спускается носилка с Et человеком. tous les gens qui étaient à la sécurité à la porte, И все охраны, все, которые были ils за дверь, regardent, il y a l'ascenseur d'un malade qui descend. они видят, какой-то лифт, специальный лифт спускается, полотно, как его, носилка такая спускается. Même Jésus lui-même a dit, je n'ai jamais vu ce genre de foi. Даже сам Иисус сказал, я такую веру никогда не видел. Même Jésus lui-même a dit, Даже que Иисус, je n'ai pas vu ça. даже Иисус удивился их вере. Amen. Аминь. C'est la foi qui fait bouger les montagnes. Это вера, которая двигает горы. La foi qui ne s'arrête pas. Вера, которая не останавливается. La foi là où c'est difficile, on dit on va aller. Вера, когда видит, что трудно, она все равно говорит, я все равно La пойду. foi, quand on prie, on demeure fidèle dans ce qu'on déclare parce que la parole de Dieu dit que Dieu est fidèle. Вера, которая остается
верный, который продолжает стучать, идти. Почему? Потому что она говорит, что Слово Божие верно. Les circonstances sont toujours difficiles. Обстоятельства всегда трудны. Les circonstances se montrent toujours, voilà, c'est fini, c'est fini, c'est fini. Обстоятельства, они всегда говорят, все, закончилось, все, финиш. Места нету, невозможно, не получится. Mais Dieu demeure fidèle. Но Бог остается верным. La Bible déclare, il était hier, aujourd'hui et demain le même. Библия говорит, Он вчера, сегодня и во веки тот же. S'il y a une situation dans ta vie, dans ma vie, Если есть какая-то ситуация в твоей жизни, в моей жизни, il y a une maladie dans ta vie, dans ma vie, есть какая-то болезнь в твоей жизни, в моей жизни, qui a un nom, которая имеет какое-нибудь название. qui a un nom, Лишь бы эта болезнь имела какое-то имя или название, Dieu déclare Библия говорит, Бог que говорит, le nom de Jésus-Christ est au-dessus de tous les noms. что имя Иисуса превыше всякого имени. Ça veut dire que Это означает, что cette chose, cette situation, cette maladie эта ситуация, эта болезнь doit fléchir le genou devant le nom de Jésus-Christ. должна преклониться перед именем Иисуса. Ce qui revient à dire que nous allons avoir la victoire. Это означает, что мы будем иметь победу. Dis Amen. Скажи аминь на это. Je vais partager quelques clés rapidement. Я поделюсь некоторыми ключами очень быстро. Amen. La Amen. première clé, Первый ключ. tu dois faire attention à ce que tu déclares. Ты должен быть внимательней. Обрати внимание на что ты говоришь, что исходит из твоих уст. Proverbe 18:21 déclare, Притча 18:21 говорит. il dit que la mort et la vie est au pouvoir de la langue. Жизнь во власти языка. Vous savez, la foi, c'est quand tu déclares quelque chose que tu ne vois pas. Вера, знаете, вера – это когда ты провозглашаешь что-то, которое ты еще не видишь. Quelque part, une personne qui a une foi, on peut dire qu'il est un peu dérangé dans la tête. Знаете, иногда можно сказать, что этот человек, который верующий, который говорит слова веры, можно сказать, что он куку. Parce que c'est une personne qui ne marche pas avec ce qu'il voit. Потому что это человек, который ходит не тем, что он видит. Mais c'est une personne qui sait que Dieu va agir. Но это человек, который знает, и он не просто знает, но он знает, что Бог будет действовать. Amen. Аминь. Vous savez, le diable sait comment nous faire paniquer toujours. Знаете, дьявол, он знает, как вызвать нас паниковать. Nous sommes en train de passer l'école de la formation avec une situation difficile. Мы сейчас проходим такую школу, это подготовительная школа с такой сложной ситуацией. Mais Dieu nous met la paix au cœur qui dit qu'il est fidèle. Но Бог вкладывает в наших сердцах мир, и Он говорит, я верный. Dans les yeux, quand les gens vont regarder, les gens voient, ils disent que mais c'est fini, mais comment? Mais Dieu dit, gardez votre confiance en moi. Глазами физическими, когда люди видят, они говорят, как? Это же невозможно, это все, это конец. Но Бог говорит, держите свое упование на меня. Parfois, les gens disent, mais comment tu fais? Comment vous faites? Comment vous vivez ça? Иногда люди спрашивают, ну скажи, как ты это проходишь? Что вы делаете? Как все это? Как тебе все это? Parce que notre confiance est dans le Seigneur. Я скажу так, ответ мой. Просто потому что наша уверенность, наша надежда на Господа. Seulement dans le Seigneur. Только в Боге. Quand je parle des moments que je ne sais pas qu'est-ce qu'il faut faire, je dis Seigneur, bon, je vais voir comment on va s'en sortir avec. Знаете, когда в моей жизни я прохожу ситуации, которые я не знаю, что делать, как делать, я всегда говорю, Господи, хорошо, теперь покажи мне, как же мы с тобой это выйдем из этой ситуации. Amen. Аминь. Dieu a toujours le dernier mot. Бог всегда имеет последнее слово. Peu importe la difficulté, Какая бы ни была сложность, peu importe la douleur, какая бы ни была боль, peu importe le problème, какие бы ни были проблемы, c'est Dieu qui a le dernier mot. Бог имеет последнее слово. Dans ce cas, nous mettons notre foi en Dieu. И в этой ситуации мы полагаем всю свою веру на Господа. Amen.
Amen. Les gens peuvent parler autour de toi. Люди могут говорить вокруг вас. Les gens peuvent dire tout ce qu'ils veulent. Люди могут говорить все, что они хотят. Les mêmes gens qui vont te jeter les pierres, ce sont les mêmes qui vont t'acclamer. Те же самые люди, которые сейчас тебе на тебя камнями бросаются, это те же самые, которые через время будут тебя аплодировать. Les mêmes qui disent que mais c'est trop tard, c'est fini. Toi, tu penses quoi? Tu vas avoir un bébé, mais c'est fini ton âge là. Те же, которые говорят, на тебя уже все, посмотри на тебя, уже монопаузу, все, ну сколько можно, ты уже не можешь иметь ребенка. Это те же самые, которые будут смотреть, как ты будешь нянчить своего ребенка. Amen. Аминь. Si c'est de toi que je parle de l'enfant, reçois ta bénédiction. Если именно речь о тебе по поводу ребенка, прими веру своего ребенка прямо сейчас. Amen. Аминь. Donc, quand tu es dans la foi, tu ne restes pas passif, on agit. Когда ты в вере, ты не остаешься просто пассивным таким. Не, вера требует действия. On prie, Мы молимся, on jeûne, мы постимся, on élève des autels, мы строим жертвенники. on sème, Мы жертвуем, мы что-то даем, on жертвуем. déclare. Мы провозглашаем. Oui, vous savez, à un certain moment, le diable te dit, oh, toi, qu'est-ce que tu dis là? Tu penses que moi, j'entends ce que tu dis là? Non, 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 il est en train de mentir. Знаете, в какой-то момент дьявол приходит для того, чтобы тебя разочаровать. Говорит, что ты тут творишь? Ну, что ты орешь? Что ты тут все делаешь? Это напрасно. Оставь. Все. Кончено. Ничего не будет. Je me rappelle, un jour, je priais là. Я вспоминаю, однажды я молился. Je dis, peu importe là où tu es, je sais que tu m'entends. Я сказал в молитве, дьявол, я не знаю, где ты там, то есть, мне все равно, где ты находишься, где там ты прячешься, но я знаю, что ты меня Je слышишь. sais que tu m'entends. Я знаю, что ты меня слышишь. Tu me vois, tu sais que tu ne vas pas gagner. И ты меня видишь, и ты знаешь заранее, что ты не победишь в этом Et nous сражении. t'avons vaincu par le sang de Jésus-Christ И мы победили тебя кровью Иисуса et Христа. le témoignage de nos paroles. И через свидетельство наших уст. Amen. Аминь. Et quand tu es dans une situation là où tu as besoin de mettre en action, en activité, И когда ты в такой ситуации, где тебе нужно действовать, il faut faire attention à ce que tu écoutes. ты должен быть очень внимательным, ты должен обращать много внимания на что ты слышишь. Une femme qui est enceinte Женщина, которая беременная, ne se comporte pas comme toutes les autres femmes. она не ведет себя, как все остальные Elle ne женщины. mange pas toutes les choses que tous les autres mangent. Она не кушает все, что другие кушают. Elle ne fait pas le sport comme les autres font. Она не практикует спорт, как другие женщины практикуют спорт. Voilà pourquoi quand tu es dans la foi, tu attends quelque chose de Dieu, tu fermes tes oreilles, tu mets ton regard en Jésus-Christ. Вот почему, когда ты в вере, ты проходишь какую-то ситуацию, ты должен закрыть свои уши для всего, что вокруг тебя, держи фокус на Иисусе и иди уповай на Бога. C'est pas le moment de rester à la maison que je ne vais pas à l'église. Это не время остаться дома, говорить, я в церковь не пойду. Bien au contraire, tu as besoin d'aller à l'église pour être fortifié. И наоборот, тебе нужно пойти в церковь для того, чтобы быть укрепленным или Tu as укрепленным. besoin de servir le Seigneur. Тебе нужно служить Богу. C'est pas le moment de t'arrêter. Это не время остановиться. Bien le moment de prier pour les autres. Наоборот, время молиться за других. Vous savez, parfois, quand le Seigneur te permet d'être un canal pour bénir les autres, Знаете, иногда, когда Бог использует тебя как канал для того, чтобы благословить других, ça ne veut pas dire que c'est toujours facile. это не означает, что всегда все просто. Parfois, toi-même, ça ne va pas. Иногда даже тебе самому все там просто в сердце, как быки пропали, Le Seigneur прошли по dit, твоему сердцу. va servir, tu laisses tes problèmes à côté, mais va servir. Бог говорит тебе, оставь это в покое, иди служи. Amen. Аминь. Et retiens toujours le don que le Seigneur t'a donné et il m'a donné. Запомни, дар, который Бог дал тебе, который Бог дал мне, Il ne te l'a pas donné pour toi. Он дал это не для тебя. Il ne me l'a pas donné pour moi. Он дал не для меня. Il me l'a donné pour les autres. Он дал для того, чтобы служить другим. Pour l'édification du royaume de Dieu. Для созидания Царства Божьего. Il n'y a jamais un pommier qui dit que moi je suis un bon pommier, je donne des bonnes pommes. Нету такой яблони, который говорит, смотрите на меня, такая яблоня, у меня такие прекрасные яблоки.
Peu importe la beauté des pommes, kakimi bwine bwile krasivi eti yablake. ces pommes que le pommier donne, ce n'est pas pour lui, mais c'est pour nous nourrir, pour nous donner à manger. Eti yablake vkusne prikrasna vir katuri yablane dayot eta leta voshtubi nasta boy karmit no ni yablane samoy. Peu importe les difficultés auxquelles passe le pommier pour donner les pommes, Kakimi bwine bwile složnost ni trudnosti через katuri yablane prakodi shtubi imeta koi urajaj. il fait chaud, il fait froid, il a perdu les feuilles, il n'y a plus Bwila d'eau. holodna, bwila jarka, patira lisje ne bwila dasatsina vlagi. C'est la personne qui mange qui va te dire que le pommier là donne des bonnes pommes. Это человек, который вкушает яблок, так он может говорить: вау, какие вкуснящие яблоки. Voilà pourquoi le don que tu as, le don que moi j'ai, c'est pas parce que toi et moi nous passons des situations difficiles que nous allons permettre au diable de retenir alors qu'une personne devait être bénie par toi. Поэтому тот дар, который в тебе, тот дар, который во мне, независимо от того, что мы проходим или сложные трудности, мы не позволим этим обстоятельствам удержать, чтобы этот дар, он не проявлялся, не благословлял другого человека. Amen. Аминь. Cinquième, ne panique pas et il ne faut jamais avoir peur. Не паникуй и не бойся. Ne panique pas, il ne faut pas donner place à la peur. Не паникуй и не дай место страху. Ça, j'ai appris ça. И этому я научился. Il ne faut jamais paniquer. Не нужно никогда паниковать. Beaucoup de personnes décèdent quand il y a le feu parce qu'il y a la panique. Множество людей, они погибают при пожаре не из-за самого пожара, но из-за паники. Quand tu mets ta confiance dans le Seigneur, Когда ты уповаешь на Господа, peu importe les circonstances, какими бы ни были обстоятельства вокруг тебя, peu importe la difficulté, какие бы ни были трудности, demeure fidèle, regarde le Seigneur. оставайся верным, стойким, смотри на Господа. Il y a des moments, la panique vient, l'Esprit Saint me dit, chut, calme-toi. Есть моменты, когда, знаете, паника овладевает меня в какой-то момент. Я начинаю понимать, Дух Святой говорит: стоп, будь спокоен. Il y a des moments, tu sens que, non, il dit, calme-toi. Он говорит: будь спокоен. Amen. Amen. Peu importe la situation, peu importe les circonstances, peu importe la difficulté, tu as perdu ton travail, tu as perdu ça, peu importe, garde ton calme. Какая бы ни была ситуация, сложности, ты потерял работу или еще что-то другое, будь спокоен, пусть будет у тебя стил. Parce que notre adversaire est comme un lion rugissant. Потому что противник наш, он как рыкающий лев. Moi j'aime parce que la Bible dit, il est comme. Мне нравится, потому что Библия говорит, он как. Mais ce n'est pas un lion. Но он не является рыкающим львом, он не является львом, он как лев. Amen. Аминь. Et le lion qui rugit, И лев, который рычит, vous savez, si vous avez déjà entendu un lion en train de rugir, знаете, если вы уже слышали, как лев рычит, ce n'est pas ce qu'on regarde dans les films. Hein? это не то, что мы смотрим в «Король лев». Moi j'ai grandi en Afrique. Я рос в Африке. Nous avons déjà vu des lions qui rugissent. Я уже видел лев, который On nous racontait une histoire, нам рассказывали одну историю. un papa qui avait ses enfants. У одного человека, у него были дети. Et les enfants disent, papa, nous on veut voir le lion pour la première fois, amène-nous au zooparc. И дети сказали: папа, мы хотим видеть льва, хоть первый раз, хоть один раз, но отвези нас в парк, в Il зоопарк. dit, il n'y a pas de problème. Samedi, je vous amène au zooparc. Папа говорит: ну хорошо, нет проблем, в эту субботу мы поедем в зоопарк. Vous savez, papa, il est toujours papa là. Знаете, папа всегда папа. Et papa amène tous les enfants au Папа взял zooparc. всех детей в зоопарк. Et il arrive à côté de la cage là où était le lion. Они подошли там, в том районе, где был, где был его клетка. À quelques mètres seulement. Несколько метров. Le lion a rugi. Лев зарычал. Papa oublie les enfants. Папа забыл, что у него дети были. Papa Он был первый в другой стороне зоопарка. Ils sont revenus à la maison. Когда они вернулись домой, Les enfants donnent le compte rendu à maman. дети рассказали все маме. Que papa a eu peur. Что папа
Так побоялся. On ne blague pas avec le lion. С львом не шутят. Voilà pourquoi la Bible dit que l'adversaire est comme le lion qui rugit. Il essaie de nous faire peur, de nous faire paniquer. Вот почему Библия говорит, что наш противник, он как рыкающий лев. Он пытается нас напугать, чтобы мы начали бояться. Amen. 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 Mais ce n'est pas un lion. Но он не лев. Amen. Amen. Et 6e point, Шестой пункт. prier en tout temps. Во всякое время молитесь. Éphésiens 6, 18, il nous déclare: Ефесянам 6:18 написано. faites en tout temps par l'Esprit toutes sortes de prières. Ефесянам 6, 18. Ефесянам 6:18 написано. Производите во всякое время молитвы духом. Toutes sortes de prières. Всяческие виды молитвы. C'est-à-dire que tant qu'on n'a pas le résultat qu'on veut voir, on prie toutes les prières. Знаете, до тех пор, пока мы не получили тот ожидаемый результат, мы совершаем все виды молитвы. Tu sais, parfois tu pries, tu as chassé, tu as détruit, tu as anéanti, tu reviens encore, mais je chasse ce que j'ai déjà anéanti. Là. Иногда ты настолько замолился, что ты уже изгнал, связал, развязал, все. Ты еще молишься, думаешь, стоп, я опять что? Связывай то, что уже развязал, или развязывай то, что уже развязал раньше. Et le 7e point, И седьмой пункт. il faut venir au Seigneur avec un remerciement. Нужно приходить к Богу с почтением, с благодарением. Il faut lui remercier de tout ce qu'il a fait. Нужно благодарить Его за все, что Он сделал. Amen. Аминь. Parce que Dieu est bon. Потому что Бог благ. Mettez-vous debout, nous allons. Давайте встанем вместе. Alléluia, Seigneur. Аллилуйя, аллилуйя, Господь. Papa, nous voulons te dire merci. Папочка, мы хотим тебе сказать спасибо. Nous voulons te dire merci pour ton amour. Мы хотим сказать спасибо за твою любовь. Nous voulons te dire merci parce que tu ne nous délaisses jamais. Мы хотим сказать спасибо, потому что ты нас не Nous оставляешь. voulons te dire merci parce que tu es un bon Dieu, Потому что ты добрый Бог. parce que tu entends nos prières. Потому что ты слышишь наши молитвы. La Bible déclare que tu es un Dieu fidèle. Библия говорит, что ты Бог верный. Tu es derrière ta parole pour le voir accomplir. Ты стоишь за своим словом, чтобы исполнить его. Papa, nous voulons t'honorer une fois de plus aujourd'hui. Папочка, мы хотим почитать тебя еще раз сегодня. Qu'est-ce que nous avions si ce n'est pas toi? Что мы имеем, если не ты, Господи? Papa, tu as dit que rien ne peut vous arriver sans que tu ne l'autorises. Библия, папа, ты говоришь, что ничего с нами не может произойти, если на это не будет твое дозволение. Parce que tu es le Seigneur. Потому что ты Господь. Tu es hier, aujourd'hui et demain le même. Ты вчера, сегодня и завтра тот же. Ce qui est impossible à l'homme est possible à Dieu. То, что невозможно человеку, возможно Богу. Ce qui est impossible à l'homme est possible à Dieu. То, что человеку невозможно, Quelle возможно Богу. personne peut dire un mot qui va être au même niveau que ce que Dieu peut déclarer? Какой человек может что сказать, который стоит на том же уровне, и так как если бы Бог сказал? Une personne qui ne connaît même pas le nombre de cheveux sur sa tête. Человек, который даже не может почитать, сколько у него волосы на голове. Oh mon Dieu, je vais encore te remercier. Mon Спасибо, Dieu. Господь, я хочу еще благодарить Тебя. Je veux t'élever. Я хочу возвеличить Тебя. Je veux reconnaître ta bonté qui s'est renouvelée aujourd'hui. Я хочу признать Твою милость, которая обновилась Je veux сегодня te утром. remercier pour le souffle de vie. Я хочу благодарить за дыхание Je жизни. veux te remercier parce que tu as visité et tu vas continuer à visiter ton peuple. Я хочу благодарить за то, что Ты посетил, и Ты еще будешь посещать свой народ. Ceux qui sont ici présents, Все, которые здесь, ceux qui sont sur и Internet те, которые через интернет et смотрят, ceux qui vont nous suivre plus tard. и те, которые за нами будут смотреть эти видео в будущем. Parce que ta parole n'est jamais démodée. Потому что Твое Слово, оно всегда живо, оно никогда не теряет свою актуальность и Tu силу. agis toujours. Ты всегда действуешь. L'Internet n'est pas une barrière. Интернет – это не барьер. Toi qui m'écoutes au son de ma voix, Ты, который находится под звуком моего голоса, je déclare maintenant, я même, провозглашаю прямо сейчас, sous l'onction du Seigneur, помазанием Бога, que tu es libéré, что ты свободен, que tu es libéré de douleur, что ты свободен от боли, que tu es rétabli, что ты восстановлен, que par les mercissures de Jésus-Christ, что через раны Иисуса Христа tu es guéri. ты
iseliono. Par les mercissures de Jésus-Christ, Через рани Исуса Христа il a pris toutes les douleurs dans ton bas-ventre, Он взял все боли в своем желудок, toutes les douleurs dans ton dos, все боли в твоей спине, toutes les douleurs dans ton genou, все боли в твоей колене, toutes les douleurs dans tes mains, в твоих руках, tes problèmes d'estomac, все проблемы желудка, tes problèmes d'insomnie, твои проблемы бессонницы, tes problèmes de finances, твои финансовые проблемы, les problèmes de dépression. твои проблемы Dans le депрессии. nom puissant de Jésus. В могущественном имени Иисуса Христа. Dans le nom puissant de В Jésus. могущественном имени Иисуса Христа. La Bible déclare dans 1 Pierre 2, 24 Библия говорит в 1 Петра 2:24, que Jésus a pris sur lui что Иисус взял на себя toutes les infirmités, всякие немощи, toutes les maladies всякие болезни, qui étaient, которые были, qui sont, которые есть qui seront. и которые будут. Il a pris sur lui Он взял это на себя, et les a cloués sur la croix. и Он это пригвоздил к кресту. Et que maintenant, И что сейчас il n'y a plus une autre condamnation. нету никакого осуждения. Maintenant, Сейчас la maladie болезнь n'a plus le droit d'être sur ton corps. et уже sur не mon corps. имеет права находиться в твоем теле. Papa, nous voulons te dire encore merci. Папочка, мы хотим сказать тебе еще раз спасибо. Merci pour le témoignage que tu donnes. Спасибо за свидетельство, которое ты даешь. Merci pour le nouveau chant. Спасибо за новые песни. Merci parce que tu as fermé notre foi. Спасибо, что ты укрепляешь нашу веру. Oui, merci parce que tout est possible avec toi. Спасибо, что все возможно с тобою. Merci parce que tu es le Dieu de l'impossible. Потому что ты Бог невозможного. Si tout était possible, en quoi tu es Dieu? Если бы все так просто было возможно, тогда зачем ты есть? Si nous, on pouvait tout faire, en quoi tu es Dieu? Если бы человеку просто ему было бы все возможно, тогда зачем нам Бог нужен? Si nous, on pouvait tout faire, en quoi consiste le miracle? Если бы мы могли все сделать, тогда в чем смысл чуда? Le miracle consiste en ce que nous ne pouvons rien faire. Как раз чудо заключается в том, что мы не можем ничего предпринять, ничего делать. Le miracle, c'est quand l'homme a dit « je ne peux plus rien faire ». Как раз чудо в том, когда человек говорит, когда человек приходит в конце, он говорит, я ничего не могу. Quand la médecine dit que c'est fini, Когда медицина говорит, все, мы не можем. c'est là où tu t'élèves. Это тогда ты C'est поднимаешься. là où toi tu t'élèves. Ты поднимаешься. C'est là où toi, le Dieu des miracles, Тогда ты Бог чудес tu поднимаешься. rentres dans la scène Ты входишь, pour que la gloire te soit rendue, ты входишь тогда, чтобы вся Pour que слава ton nom была soit тебе, glorifié. чтобы имя Твое было pour que ton прославлено, nom soit чтобы élevé. имя Твое было C'est là возвеличено. où tu rentres Тогда ты pour поднимаешься. dire ma fille, Ты выходишь в сцену, на Mon сцену, ты говоришь, fils, моя дочь, je мой suis сын, là, я je suis здесь, fidèle. я верный, J'ai donné mon fils я отдал моего сына, qui est mort pour toi, который умер за qui a тебя, porté cette maladie, который внес qui эти a porté болезни, ces problèmes, который нес эти qui a проблемы, porté cette infinité, который нес эту, qui t'a lavé par mon sang, который омылся своей qui кровью, t'a justifié, который оправдал qui t'a тебя, donné le nom. который дал тебе Oh, имя. nous te remercions, Мы Papa, благодарим тебя, parce que tu nous fais du bien. потому что ты нам делаешь хорошо. Merci, Esprit Saint. Спасибо, Дух Святой. Merci, Esprit de Dieu. Спасибо, Дух Божий. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Maintenant, l'Esprit de Dieu me montre des gens qui ont de la difficulté à dormir. Дух Святой показывает мне люди, которые имеют бессонницу. Они не могут просто спать, им очень трудно заснуть. Ils ont des problèmes pour dormir. У них есть проблема с тем, чтобы заснуть. Si c'est ton cas, Если речь идет о тебе, tu peux venir. ты можешь выйти. Si tu es sur Internet, tu Если ты смотришь через peux интернет, lever juste ta main. ты просто подними свои руки. L'Esprit Saint me montre également Дух Святой также мне показывает les douleurs au niveau du ventre, также боли на уровне живота. au niveau du bas-ventre également. Также в поджелудке. Je vois que ce sont des douleurs qui sont périodiques. Я вижу, что это такие боли, которые время от времени происходят. Ça vient de temps en temps. Они приходят время от времени. L'Esprit de Dieu, si tu es ici, Если juste ты viens здесь, ici, ou bien lève ta main, là ты où можешь tu выйти es. сюда, или ты просто можешь поднять свои руки там, где ты есть. Si tu veux avoir un enfant, Если ты хочешь иметь ребенка, viens ici, on va prier. выходи, мы помолимся за тебя Dieu a сейчас. déjà libéré l'enfant aujourd'hui. Бог уже высвободил Ou ребенка. bien là où tu te trouves actuellement, Или там, где ты находишься сейчас. lève juste ta main. Просто подними свою руку. Lève juste ta main. Просто подними свою руку.
Retiens que la foi sans action, elle est morte. Zapomni, wiera bez действия, без дел, она мертва. Tu dois agir. Тебе нужно действовать. Si tu as une situation, tu as un problème. Если у тебя есть какая-то ситуация, какая-то проблема, Tu peux mettre la main sur le cœur ты можешь положить руку на свое ou сердце. bien dans cet endroit. Или если есть какая-то боль, какая-то болезнь, какое-то место, положи руку там, где Je есть veux эта ситуация. confirmer Я буду утверждать la guérison divine божественное исцеление dans le nom puissant de Jésus. в могущественном имени Иисуса Христа. Père, je te remercie. Отец, я благодарю Тебя. Je te remercie parce que tu es ici Я благодарю, что Ты pour nous здесь, faire du bien. для того, чтобы сделать нам Tu es хорошо. ici pour nous bénir. Ты здесь для того, чтобы благословить нас. Je déclare Я провозглашаю la guérison divine. исцеление Je божественное. déclare Я провозглашаю, que toute maladie a été clouée à la croix. что всякая болезнь, она приквозвена ко Христу. Toute insomnie a été clouée à la croix. Всякая бессонница приквозвена ко Христу. Toute dépendance a été clouée à la croix. Всякая зависимость от чего-либо, она приквозвена ко Христу. Maintenant même les douleurs partent. Là. Сейчас даже боли, они уходят Maintenant même dans le nom puissant de Jésus. в могущественном имени Иисуса. Toute maladie, Всякая болезнь, toute parole maléfique, всякие слова, tout ce которые... qui est les plans de l'ennemi. Все планы противника, всякие слова, которые были сказаны против Par тебя, rapport à ta vie, по отношению к твоей par rapport à жизни, ma vie, по отношению к моей жизни, je détruis cela. я разрушаю их Dans le nom puissant de Jésus. во имя Иисуса. La parole de Dieu déclare Библия говорит, que Dieu nous a donné la puissance sur les serpents et sur les scorpions. что Бог нам дал власть над скорпионами и над змеями. Et nous prenons cette puissance, И мы берем эту nous власть, le mettons en action. и мы действуем этой властью. Et nous bénissons ton Saint-Nom. И мы благословляем Твое святое Père, имя. je te remercie pour ma soeur. Господь, я благодарю за мою сестру. Maintenant même dans le nom puissant de Прямо Jésus, сейчас во имя Иисуса. tout ce qui la tourmente, Все, что ее peu беспокоит, importe le nom, какое бы ни было имя, peu название, importe le nom, какое бы ни было название à или имя, partir de maintenant, прямо с этого момента nous déclarons la fin. мы говорим конец. Nous déclarons la fin. Конец этим Elle вещам. va dormir, papa. Она будет спать Elle va спокойно. dormir, papa. Она будет спать Dans спокойно. le nom puissant de Jésus. В могущественном имени Иисуса Христа. Père, nous te remercions. Отец, мы благодарим Nous te Тебя. remercions parce que tu as entendu nos Благодарим, prières. что Ты здесь с Nous нами. te remercions parce que tu as agi. Мы действуем благодарим, потому что Ты Nous te действуешь. remercions parce que tu es un Dieu qui continue à agir. Потому что Ты Бог, который и по нине действуешь. Même si tu n'as rien senti, Даже если ничего не почувствовал, même si tu n'as rien vu, даже если ничего не увидел, mais quand tu vas rentrer chez toi à la но maison, когда ты пойдешь к себе домой, reste dans cette atmosphère сохрани это состояние. et tu vas voir que l'Esprit Saint va continuer à И faire. ты le увидишь, что travail. Дух Святой, Он будет продолжать делать то, что уже начал делать. Amen. Аминь. Et maintenant, nous allons confirmer ce que nous avons fait И сейчас мы подтвердим то, что мы делали до этого, avec la table du Seigneur. через хлебопреломление. La Bible déclare Библия говорит, que ça, c'est la table du Seigneur. что это Par le jus de raisin que nous voyons ici, через хлебопреломление у нас есть сок, виноградный сок. le jus de raisin que nous voyons Этот виноградный сок, который мы имеем, est à l'image это как прообраз du sang de Jésus-Christ. крови Иисуса Христа. Le sang qui a été versé pour toi, Кровь, которая была пролита за тебя. le sang de la nouvelle alliance. Кровь Нового Завета. Le sang de la nouvelle alliance. Кровь Нового Завета. Quand tu vas prendre ce sang-là, Когда ты будешь пить от этой крови, quand il va traverser ton corps, когда будет проходить через твое тело, toutes choses qui ne doivent pas être dans ton corps все, что является инородным в твоем теле, doit quitter ton corps. должны покинуть твое тело. Amen. Аминь. Si aujourd'hui tu repars à la maison, Если сегодня ты возвращаешься домой, que tu as mal au ventre, если ты имеешь боль в животе, le Seigneur va te libérer. Бог освободит тебя. Amen. Аминь. Amen. Amen. Maintenant que nous allons le prendre, nous allons croire en cela. Мы будем участвовать в вечере, и мы будем верить в это. Le pain que nous voyons Хлеб, который мы видим здесь, est à l'image du corps de notre Seigneur это Jésus, также образ тела нашего Господа Иисуса, qui a pris sur lui который взял на себя toutes les douleurs,
Все боли, toutes les souffrances, все страдания, toutes les infirmités, все немощи, et qu'il a cloué à la croix. которые пригвоздили ко кресту. Il a souffert pour que toi et moi, nous ne souffrons pas. Он страдал, чтобы ты и я, мы не Il a страдали. souffert pour que toi et moi, nous marchions dans la victoire. Он страдал, чтобы ты и я, мы ходили в победе. Et que la maladie ne soit plus notre partage. Чтобы болезнь не была часть нашего естества. Dis Amen. Скажи аминь. Il est écrit dans le livre de Matthieu, le chapitre 28, 26, 28. Написано в Евангелии от Матфея, 26 глава, стихи 26 и 28. Le soir même, В тот же самый вечер le Seigneur a pris le pain. Господь взял хлеб, Il a dit à ses disciples, сказал своим ученикам. ceci est mon corps. Он взял хлеб, преломил, сказал ученикам, возьмите, это мое тело. Mon corps qui est rompu pour vous. Мое тело ломимое за вас. Le corps par lequel il a payé le prix. Тело, через которое я заплатил цену. Le corps par lequel aujourd'hui la maladie n'a plus autorité dans ta vie et dans ma vie. Тело, с помощью которого сегодня болезнь не имеет власти в твоем теле. Le corps qui a pris ta place. Тело, которое взяло место в твоем теле. Le corps qui a condamné tout ce que les maladies, tout ce que les médecins, tout ce que les personnes peuvent dire sur toi. Это тело Христа, оно, это тело осудило все, что врачи, обстоятельства, болезни могли говорить тебе. Le médecin, c'est une personne. Врач – это человек. La personne qui a déclaré de mauvaises paroles contre toi, c'est une personne. Люди, которые высвободили проклятые слова в твой адрес, это тоже простые люди. Il y a un Dieu au ciel. Есть Бог на небесах. Amen. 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 Et nous allons partager ce pain. И мы будем делиться этим хлебом. Et la Bible déclare И Библия говорит, que à chaque fois, что каждый раз, quand nous participons à la table du Seigneur, когда вы участвуете в вечере, nous devons nous rappeler de la mort de notre Seigneur мы Jésus-Christ. должны вспоминать о Его страдании, о Его смерти. Pas juste qu'il est mort, Не только что Он умер, il est ressuscité. что Он также воскрес. Qu'il est ressuscité. Он воскрес. Et que tout ce qui a été déclaré mort dans ton corps, И все, что было провозглашено мертвым в твоем теле, en participant à la table du Seigneur, когда ты участвуешь в вечере Господне, la vie de résurrection t'embrasse. жизнь через воскресение приходит, и оно воскресает все это. Amen. Аминь. Il a pris également Он также взял la coupe là où il y avait le jus. чаша с виноградным соком. Il a dit, Он сказал, ceci est mon sang, это моя кровь, le sang de la nouvelle alliance. кровь Нового Завета. Le sang de la nouvelle alliance. Кровь Нового Завета. Nous avons une alliance avec le Seigneur. Мы с Господом в завете. L'alliance veut dire que personne ne peut plus te toucher. Завет означает, что никто не посмеет тебя трогать. Parce que tu es en alliance avec le Seigneur. Потому что ты теперь в завете с самым Господом. Amen. Аминь. Il menacera nos ennemis. И Он будет угрожать, Он будет отталкивать, Он будет изгонять твоих врагов. Et nous allons partager tout à l'heure. И сейчас мы будем делиться. Alléluia. Pendant qu'ils amènent le pain et le jus de raisin qui est à l'image du sang de notre Seigneur Jésus-Christ, Пока разносят и раздают смятение Господне, то есть хлеб и виноградный сок, j'aimerais que toi et moi nous regardions dans notre cœur, я хочу, чтобы в это время мы просто немножко наблюдали внутри себя, que nous observons notre cœur. чтобы мы посмотрели внутри себя. Si nous ne sommes pas en accord avec la parole de Dieu, Если мы не que nous nous mettons en accord avec la parole de Dieu. Если у нас нет порядка по отношению к Слову Божьему, важно, чтобы сейчас мы могли навести порядок внутри себя. Et que nous puissions demander pardon au Seigneur. Если нужно покаяться, чтобы мы могли покаяться перед Богом. Et de rétablir la relation avec le Père. Чтобы отношения с Отцом они были восстановлены. Et que nous soyons en mesure de prendre cela. Чтобы мы могли участвовать
как следует. Amen. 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 Alléluia. Аллилуйя. Père, nous te disons merci. Отец, мы благодарим Тебя. Merci pour ce commandement. Спасибо за эту заповедь. Tu nous as dit à chaque fois que nous allons participer Ты à ta сказал нам, table что каждый раз, когда будем участвовать, que nous nous souvenions de ta mort чтобы мы вспоминали о Твоей смерти, jusqu'à ton retour. доколе Ты вернешься. Se souvenir de ta mort parce que tu as pris toute maladie sur toi. Вспоминать о Твоей смерти, это потому что Ты взял все болезни на Se Тебя. rappeler de ta mort pour dire que tu as eu la victoire et tu nous as donné la victoire. Это означает, что Ты имел победу, и Ты нам даровал эту победу. Ça veut dire que tout ce qui a été fait contre nous Это означает, что все, что было против нас, est nul et sans effet. оно аннулировано, они никакие воздействия не могут иметь на нашу жизнь. Parce que tu as payé le prix. Потому что Ты заплатил Tu цену. nous as lavés. Ты омыл Tu нас. nous as justifiés. Ты оправдал нас. Tu nous as donné un nom. Ты нам дал имя. Tu nous as appelés tes amis. Ты назвал нас Nous sommes maintenant les друзьями. fils de Dieu. Мы теперь являемся детьми Божьими. Oh, nous voulons te dire encore un grand Мы merci. хотим сказать Тебе спасибо. Et que maintenant nous allons participer à ta table И теперь мы будем участвовать. et que ce pain, Пусть этот хлеб, comme le soir, точно как в тот же самый вечер, tu as pris le pain, ты взял хлеб, tu as dit, ты сказал, ceci est mon corps это есть мое тело, qui a été rompu pour vous. ломи мое за вас. Le corps qui a souffert pour chacun d'entre vous. Тело, которое страдало ради каждого из вас. Le corps qui a porté tous les péchés sur lui. Тело, которое понес на себя все болезни. Que le jugement qui nous était réservé est tombé sur toi. Наказание, которое нам было предписано, упало на него. Et nous prenons le corps de notre Seigneur И мы Jésus-Christ avec принимаем révérence. тело нашего Господа с почтением. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. В могущественном имени Иисуса Христа. Amen. Аминь. Prenons le corps de Мы notre можем Seigneur. вкушать хлеб. Après, tu as pris la coupe. После этого ты взял чашу. Tu as dit, Ты сказал, ceci est mon sang, это моя кровь. le sang de la nouvelle alliance. Кровь Нового Завета. Le sang de la nouvelle alliance. Кровь Нового Завета. Père, tu es fidèle à ta parole. Бог, ты верен Tu своему es слову. fidèle à ta parole. Ты верен своему слову. Tu as dit que nous avons une alliance avec toi. Ты сказал, что мы в завете с тобой. Tu as dit que nous avons une alliance avec toi. Ты сказал, что мы в завете с тобой. L'alliance est plus qu'un contrat. Завет – это больше не просто договор, контракт какой-то. L'alliance est éternelle. Завет, он вечен. Par cette alliance, И через этот завет nous prenons de ton sang мы принимаем от твоей et крови. nous déclarons И мы que провозглашаем, pendant que nous prenons ce sang-là, что когда мы принимаем эту чашу, que tout ce que tu n'as pas planté dans notre organisme, все, что не ты посадил в нашем теле, tout ce que tu n'as pas planté dans mon esprit, все, что не ты установил в моем разуме, dans mon intelligence, в моем разуме, в моем духе, ou bien tout ce que le diable m'a volé, или все, что дьявол украл у меня, que cela soit restitué maintenant même. чтобы все это было возвращено прямо сейчас. Dans le nom puissant de Jésus, В могущественном имени Иисуса Христа. nous prenons le sang de notre Seigneur Мы avec принимаем révérence. кровь Иисуса Христа с почтением. Как ты, мой Бог, кто в небе звезды зажег, тот, кто бурю усмирит, что вокруг тебя шумит, кто как ты, Аллилуйя. мой Бог. Papa, je veux te dire merci. Папочка, спасибо тебе. Merci parce que tu as été présent aujourd'hui. Спасибо, что ты был здесь с нами Merci сегодня. pour ta fidélité. Спасибо за твою верность. Merci parce que tu m'as utilisé comme ton canal pour bénir ton peuple. Спасибо, что ты сегодня используешь меня как канал для того, чтобы благословить свой народ. Merci pour la révélation que tu nous as donnée. Спасибо за откровение, которое ты дал нам. Esprit Saint, merci pour ta présence. Дух Святой, спасибо за твое присутствие. Merci parce que tu nous as fait du bien. Потому что ты нам сделал хорошо. Que la parole, la guérison que tu nous as donnée aujourd'hui,
Что исцеление, слово, которое нам дал сегодня, que chacun puisse en accaparer. чтобы каждый он мог это захватить. Parce que la parole déclare Потому что слово говорит, que ta parole ne revient pas à toi en что vain. твое слово не возвращается к тебе тщетным. Elle accomplit toujours ce pour laquelle tu l'as envoyé. Оно всегда совершает то, ради чего ты послал его. Et si aujourd'hui tu nous as fortifiés avec cette parole sur la И foi, если сегодня ты укрепил нас этим словом о вере, c'est parce que tu nous aimes. это потому что ты любишь нас. C'est parce que tu nous donnes la victoire. Потому что нам даешь победу. C'est parce que tu nous dis tout est possible. Потому что ты говоришь, все возможно. Tout est possible. Все возможно. Tout est possible à Все celui qui croit. возможно тому, кто Tout верит. est possible à celui qui met sa confiance en toi. Все возможно тому, кто ставит свое упование на Tout тебя. est possible. Все возможно. Tout est possible. Все возможно. Oh, nous voulons encore te dire merci. Мы хотим сказать спасибо Nous voulons тебе. encore t'élever, Мы papa. хотим возвеличить тебя Nous еще. voulons encore te bénir. Мы хотим благословлять тебя Nous еще. voulons encore élever ton nom. Мы хотим еще возносить твое Merci, имя. Jésus. Спасибо, Господь. Merci, papa. Спасибо, Господь. Merci pour tout ce que tu Спасибо, Господь. fais. Dans le nom puissant de Jésus. В могущественном имени Иисуса Nous Христа avons ainsi prié. мы молились. Amen. Аминь. Que le Seigneur nous bénisse. Пусть Бог благословит нас. Soyez bénis. Аллилуйя, будь благословены. C'est maintenant le temps Аллилуйя. des aumônes. Свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал до твоего верования.